Так, еще по одному нашему объекту тоже установили сегодня дверь. Закончили работы по стяжке штукатурки. Стяжку все накрыли. Здесь у нас будет так очень интересное решение по санузлу. Поставим ванну и сделаем полочки из плитки. Тут у нас будет раковина, инсталляция. Здесь у нас такие две классные комнаты, достаточно просторная, будет интересное функциональное решение. Желающие приобрести данный объект, обращайтесь, контакты будут в описании.